На телеканале Алекс стартует социальный проект юридической скорой помощи. Как готовились к прямому эфиру наши коллеги, о чем пойдет речь в первой передаче, далее в нашем материале. Валютные кредиты, когда доллар стоил около 5 гривен и сегодня, существенно разные вещи. Кого-то из заемщиков выбил из колеи еще давний скачок доллара до 8 гривен, кого-то – недавнее резкое подорожание иностранной валюты. А Лошебецкая страдает от давления банка, в котором брала валютный кредит. Банк мне вот прислал письмо. Мне тут в выпадку случае подальшего непогашения просроченной задолженности банк набудет право вымогать от вас Дострокового повернення всього кредиту. Вам будуть нараховані санкції, банк звернення стягнення на майно, що було передано в заставу банку. Ну і так далі, і тому подібне. Тут багато ще написано. Банк дзвонить кожен день. Кожен день по кілька разів на день дзвонять мені. Угрожають, Угрожають, да, за... Житло забирати будуть. В случае непогашения меня будут там с квартиры выгонять. Насколько законно давление банка на заемщика? Как противостоять коллекторам? Как вернуть свой депозит? На эти и другие вопросы по теме кредиты и депозиты вы узнаете ответ в прямом эфире социального проекта «Де Юре» с точки зрения закона. Участвуйте в нашем социальном проекте. Звоните по телефонам прямого эфира 213 91 48 и 213-0109. Задавайте свои вопросы квалифицированному юристу. Получите бесплатную консультацию.